Здравствуйте! В этом видео давайте рассмотрим установку печи камина Пламен Ария. Вот такой замечательный каминчик компании Пламен. Заказчик его приобрел самостоятельно. Также самостоятельно приобрел плиты Нечиха. И позвонил в нашу компанию для того, чтобы произвели расчет, а что еще требуется по дымоходу, по термозащите. Все необходимое, плюс сколько будет стоить работа монтажников. Здесь объект сложный. Фотографии заказчик предоставил. Но по фотографиям сложно рассчитать. Здесь действительно потребовался выезд, чтобы приехали на место руки те, кто будет монтировать. Тот, кто будет заниматься монтажом. Видите, сложный эркер. Дымоход примерно должен был выйти вот здесь. И он вышел здесь. Но как повести, по какой стене? Потому что здесь есть створка, рама, да, которая закрывает окно, чтобы она действовала. И как крепить дымоход с противоположной стороны, здесь не видно на фотографиях, с противоположной стороны идут вентиляционные трубы, чтобы не было заброса дымовых газов именно в вентиляцию и дым не поступал в дом. Монтажник выехал, услышал всю суть работы, которая требуется, сделал расчет, после чего заказчик получил смету. Как я сказал, печка и плиты Нечиха уже были на месте. Получается, что прочий материал, который требуется для монтажа, примерно 72-75 тысяч еще потребовался. По работе установщиков стоимость работы составила 25 тысяч. Давайте посмотрим набор фотографий, а как это все монтировали. Ну, сначала, конечно, я паспорт посмотрел. Вот она, Ария. Ария. Интересная печка, 8 киловатт. Выход дымохода 150 миллиметров. Весит 118 килограмм такая печка. Изучил ее, потому что если монтажники, они уже монтировали не одну печку Пламен, то для меня это был новый продукт, чтобы понять, какие элементы, как вести через адаптер или каким элементом перейти на сэндвич. Еще было требование. Печка вот привезли, да, поставили. Я, говорит, хочу вот здесь, чтобы она была. Как поведет себя пластик? Сильно близко. Но другого места для установки нет, поэтому ни шаг влево, ни шаг вправо. Защищаем левую стенку, правую стенку под подоконник и выводим дымоход через правую стену. Кроме этого, потребовался старт, чтобы дымоход был из черной стали, и применили здесь дымоход лаву крашеный. А далее повели дымоходом, как всегда, компании Ferrum 430 нержавейка толщиной 0,8, нержавейка внутри, нержавейка снаружи. 150 внутренняя, 210 наружная. Еще немного о печи. Печь Ария, она получается по габаритам 45, ширина 45, высота 100, глубина 40. Вроде бы компактная печка. Ну, 118 килограмм, да? Печку примерили. Монтажник обшивает стены, профиля. Здесь идет и базальт прокладка, и суперсилика именно угла. Потом будет вставляться роквелл, фольга, огнестойкие плиты. Проходной узел через стену. Стандартный проходник Ferrum. Далее плита Скамотек. Суперсилка. Выйдет дымоход. Набьется базальтом и закроется ватой. Ну, а дальше это притопочную зону, когда угол обшитый, плиточкой обклеили, нечиху прикрутили. Вот такой уже угол готов. Вымерили по высоте место прохода дымохода через стенку. Установили печь. Дотошной защиты в виде блоков подиума не требуется, потому что печка на высокой ножке. Теплопередача на основании невысокая. А вот боковые стенки, конечно же, будут сильно греться. Стартует дымоходом лава.
крашеный дымоход сразу с шиберной заслонкой. И здесь уже переходит на дымоход Феррум, и до завершения, до оголовка идет дымоходом Феррум. Состыковались они неплохо, через герметик в любом случае. И вот смотрим всю нашу конструкцию по дымоходу. Крышка 600 на 600, тройник. Место прохода с двух сторон закрыто фартуком декоративным. Кстати, изнутри дымоход, там часть окрасилась краской жаростойкой. Вниз 0,25 коротыш сэндвича. На площадке, снизу заглушка и на консолях. Побежал дымоход вверх. Отвели на правую часть, на эркер. Стеновыми кронштейнами держим. 45-й, 45-й. Между ними коротыш 0,25, то есть 2 ушло. И побежал вверх. То есть створкой пользоваться можно, ставнями. И завершение оголовка. Вся сборка на хомуты. Ну, вполне красиво получилось, да? Красивый домик, красивый ландшафт. Тут поработали кустики, деревца. Красивая печь с хорошим дымоходом. Это до монтажа фотографии. Так, и что на видео здесь? Как ее затопили? Первая протопка. Я всегда остерегаюсь нечихи, но здесь требования заказчика, потому что нечиха, она по определению фасадная плита. Как себя фасадная плита поведет от температуры? Часто ставят, конечно, в бане категорически нет, возле камина куда ни шло. Краска порой теряет цвет немного. Закрыли наличником, торцы слева, справа. Вот эту часть дымохода окрасили. Нет, с такой дверкой все равно дым будет немного стремиться вверх, внутрь помещения. Конечно, дымоход высокий, несмотря на эти колена. Колена сильно большую роль на тягу не сыграют, там ничтожно мало. Вот. Посмотрим, тут еще заказчик потом отправил видео, как он топит, как открывает дверку. Ну, обзор, конечно, такой шикарный. Большой телевизор. Красиво. Красиво. Правильно закрыли зольник. Открыли шибер. И можем открыть дверку. Но игрой огня можно баловаться. Это, конечно, доставляет удовольствие. Такой телевизор. Так, еще раз по дымоходу. Что у нас? Так, по дымоходу. Вот такая хитрая система. Многие боятся колен, но без колен никуда не деться, да? Порой бывает. Если колен не будет, конечно же, это лучше. Для дымовых газов, для дымоудаления, для тяги комфортно лететь прямо, без всяких углов. Но колено не зря придумали. Производители производят, и монтажники монтируют, потому что есть особенности объекта. Здесь полностью получается все, что на улице, это компания Феррум. Все из нержавейки, 430. Жесткие консоли, хорошие крепежи к стенам, надежный дымоход. Кстати, да, все на хомутах собрано, но все равно монтажники дымоход саморезят внешний контур между собой.
кислотостойкими саморезами, потому что хомуты полноценно вот геометрию, чтобы вправо-влево по уровню не убежало, не держат. И да, засаморезили, и здесь хомуты, получается, носят у нас уже больше декоративный характер. Вот как бы так. Небольшой обзор, думаю, многим будет полезен. Будут вопросы, пожалуйста, обращайтесь, заказывайте печи, дымоходы. Если требуются услуги монтажников, пожалуйста. Всего доброго, до свидания.